свежие эмоции после матча прокомментируйте пожалуйста кратко сегодняшнюю ну, нужно поздравить сначала команду Криво, кривбас баскета они сегодня показали достойную игру ну и я думаю если бы мы забили свои штрафные совсем бы был другой результат но есть как есть соперника произошла ротация игроков? Как-то, может быть, это сбило? Вы их не видели, в принципе, в действии? Ну, да, нам тренер говорил, что ну, мы, в принципе, должны были в первой четверти к концу уже да, понять, кто есть кто и выглядеть достойно. Я думаю, к следующим матчам увидите другую команду Фера. Спасибо. Пока свежие эмоции, прокомментируйте, пожалуйста, сегодняшний матч. Тяжелая для нас игра. Мало того, что мы на сегодня в плохом состоянии, вся команда находится. И пришлось играть очень ограниченным составом. Афалы Лебединцева, Вернера, по сути дела, оставили команду где-то в конце второй половины в пятером. Вот и в конце, конечно, не выдержали скоростей, защиты. В команде соперника произошла ротация перед матчем. Как-то повлияло. Не ожидали, может быть, и от новых игроков такой? Ну, какой такой? В принципе, эта ротация помогла Кривбасу расширить состав. И за счет этого, в общем-то, сегодня они нас переработали на площадке. Вот желанием. Конечно. Не, ну, желанием, да, и скажем так, командными усилиями, да, больше игроков. Um, we came out today focused um, we knew who we had to play. You know, Feral, good top five team, you know, so they're number two right now. And we just came out and played with intensity, aggressiveness, and today's the first game we all played together with all the transactions happening with players. So, okay. A, сегодня мы a, вышли на игру очень сфокусированы, Мы знали, против кого мы играем. Фера номер два a, в Суперлиге. Поэтому мы сыграли очень интенсивно и показали хорошую игру. Good game. О боже, это просто. Прокомментируйте сегодняшний победный матч. Конечно, приятно выиграть такую команду, как Феро одного из лидеров чемпионата, и особенно дома, и особенно потому, что заканчиваем этой игрой второй круг. Об игре, да, как бы, конечно, были и ошибки в нашей игре, но была хорошая самодача, и особенно защите, игроки старались, каждый, кто выходил на поле, и наши новые игроки, которые приехали, да, и команда из-за этого выглядела э, неплохо, неплохо, так могу сказать, да. И, э, и э, как бы ключ, ключ выигрыша был тот, что как бы по концовке мы были посвежей, поудачнее, по да. И, э, и это и решило игру, потому что игра все, все, все время шла наверх и вниз, да. В первой четверти мы лучше сыграли, потом отпустили немножко противника. Так что, э, так что, конечно, я доволен этой игрой. Но ну, нам много, много предстоит работать, конечно, и улучшить э, за, за, с, понимание игроков э, им нападения и защиты. И э, поздравляю свою команду с победой. Пару слов о новичках. Э, как я уже сказал, да, э, могу сказать, для первой игры я думаю, что все сыграли хорошо. Э, особенно последнюю четверть э, понравился Адам и Трифунович, да, они играли интенсивно. И принимали в большинстве да, правильные решения. Но, как я уже сказал, это одна игра. Мы вместе работали 4 дня. И, так что еще предстоит поработать впереди. И будем надеяться, что они будут прогрессировать. Спасибо.